когда вода. Я закопал песочек. Ну, в камушках, вернее. Тут песка вообще почти нет. Там песок как на глубине уже. Бабушка! Извините, я просто... Вылезаем теперь. Бабушка! Это я и А в каком мы городе были? Ну, куда мы ездили купаться? Куда мы ездили купаться? Да, я в шаре был. В шаре купали? Ну Мы да. тоже купались. Ну там в шаре надо сидеть там. На катамаране катались? Да, нет? А в шарик На ты были? катамаране. А в шарик ты были? Шарики был, где был мальчик, был шарик. Честно, Ну, это шутка. может почувствовать впечатление. Да нет, шариковые. Шарики, да, в шаре Да большом. нет, такие маленькие. Зачем мне ждать? Там площадка? Знаете. Не был. Мы все едем. Скучно, конечно. Ладно,